Поэтому вот в это оно все и вылилось. Но на самом деле, я думаю, что тут виновники многие. И Европа, и Америка. Скорее всего, и страны Азии определенные. И Америка виноват. Что? А в чем Америка виноват? Ну смотри, э -э давай вот посмотрим опять же на то, что произошло с 2014 года на сегодняшний момент. Э -э если мы берем, например, э рынок нефти и газа. Давай посмотрим на их ВПК, о котором... Никто даже не мог догадываться о том, что Патриот, система 70-х годов, сможет сбить флагман ракетостроения в виде кинжала, да? И, то есть, одно дело там полигоны, другое дело это в реале. Соответственно, я слышал такую вещь, что на Хаймерсе, после их удачного применения и нашего контрнаступления, в особенности на Херсонском направлении, очередь на эти установки до трех лет. То есть ты можешь сейчас, например, заказать эту машину, и только через три года ты ее себе приобретешь. Я это к чему веду? То есть, по помимо того, что они просто вытеснили Рашку полностью с европейского рынка и, кстати, не только европейского. И ты же обрати внимание, как сейчас Трамп говорит. Ребята, вы откажитесь от российской нефти и газа, а мы его полностью вам дадим. То есть, понял, они ну, на мою точку зрения. Смотри, я не утверждаю, я тебе просто говорю... Со своей точки стороны. И люди просто распределили, знаешь, между собой рынки. Так же самое, как в свое время так же сам, такая же самая история была с Сирией.